В данном случае у нас также алюминиевое крыло. Вот, здесь ремонт был, то есть крыло под замену, но с ремонтом. Также, то есть рихтовку сделали, прошпатлевали, то есть сейчас изолируем, также эпоксид и наполнитель. Вот, можем посмотреть уже на блик эпоксида. На первом слое на эпоксиде у нас отключился микрофон, поэтому там немножко получилась такая накладочка. Вот, то есть дали выдержку в районе 40 минут, эпоксид встал, все нормально, то есть сейчас наполнитель ложим. То есть первый слой тонкий закрытый, второй и третий. Погнали. Здесь у нас остался праймер за кадром, то есть место, где мы паяли, прошпатлевались, то есть нанесли еще праймер по пластику. И сейчас это все наполнителем сделаем, подшлифовать, чтобы было.
Здесь у нас были светоотражатели оранжевого цвета. Мы их запаяли по просьбе заказчика. Межслойка у нас 10 минут и второй слой. Кидаем второй слой, 10 минут межслоечка прошла. Кидаем второй слой, уже подналиваем, чтобы было что пошкурить. Ну что, все, изоляционный момент и наполнитель мы завершили. Сушим, шлифуем, подготавливаем и уже будем встречаться на непосредственно покраске. Это уже у нас будет идти мокряк, кислотник, мокряк, база лак. Все, всем удачи!